Друзья, мы поставили себе цель организовать небольшую серию встреч с теми спикерами, у которых есть 40 и более лет трезвости. Мы бы хотели посвятить эти спикерские встречи с нашими дорогими ветеранами памяти дорогого друга Кленси И, который совсем недавно, в конце августа, в возрасте 93 лет покинул этот мир. У Кленси было почти 62 года трезвости. Его вклад в дело АА сложно оценить. Он основал и более 49 лет руководил благотворительной миссией в Лос-Анджелесе, которая помогла и спасла тысячи зависимых от алкоголя и наркотиков. Он неустанно трудился в деле донесения вести АА. Спикерил, делился опытом практически до последнего дня. Только за последние годы у него было более 170 подспонсорных. Человек, который пронес философию 12 шагов через всю свою жизнь. Такой человек ушел. Время неумолимо. Как оказалось, не так-то уж и много ветеранов со сроком трезвости 40 лет и более. И поэтому нам так дороги те из них, кто согласился выступить для нас и имеет многолетний опыт выздоровления, служения, спикерских выступлений на международных и региональных конференциях, и просто опыт противостояния нашей болезни и готов делиться им с нами. С их помощью мы сможем прикоснуться к тому духу АА, о котором мы читаем в нашей литературе. АА без мобильных телефонов и интернета. АА, в который верили и строили отцы-основатели. АА, который помог и продолжает помогать сегодня. «Сохраните это простым», – завещал доктор Боб. «Простая программа для сложных людей». Многие ветераны говорят в своих выступлениях: «Не ставьте меня на пьедестал. Я всего лишь алкоголик, просто пришел немного раньше». Так давайте отложим в сторону наши предубеждения и прикоснемся к этому огромному опыту выздоровления. Пожалуйста, Гэри, вам слово. Меня зовут Гэри, я алкоголик. My sobriety date is December 3rd, 1964. День моей трезвости 3 декабря 1964 года. My drinking didn't last long. I started drinking at 16 years old, and during that time I finished high school. Мое пьянство не продолжалось слишком долго. Я начал с 16 лет, и единственное, что успел, закончить школу. My first attempt at trying to be a schoolboy who liked girls. I loved girls, but I was afraid to talk to them. Ну, в школе я очень любил девочек, но боялся к ним подойти и разговаривать с ними. I was just always one of those kids that couldn't get up in front of the class. I was scared all the time. Я все время боялся, я был тот человек, которому было страшно встать перед классом. As a sophomore in high school, 2 other fellas and 2 girls went to a town outside of where I lived. В девятом классе я с еще 2 ребятами и 2 девчонки поехали в другой городок рядом с тем городом, где я жил. Someone said we needed to get some alcohol. Кто-то предложил, что нам нужно купить алкоголь. So I found a man who would buy us as I remember, a quart of vodka. Я нашел человека, который согласился купить нам бутылку водки. And we then went and stopped to get some Coke. Потом мы заехали и купили Кока-Колу. That's Coca-Cola. Для тех, кто наркоманы, все поняли. And we went out in the country. И мы уехали куда-то там в поля. To drink, I guess. And I was there, and we passed the bottle around. И там мы начали передавать бутылку друг другу и пить. And the first time it came around, I took a quick sip. Первый раз, когда мне попала бутылка в руки, я сделал маленький глоток. The next time it came around, I tipped it up, and I kept it up. А второй раз, когда она попала мне в руки, я просто начал вливать это в себя. And I drank a lot of vodka. И я выпил до хрена водки. Things changed. I was very fascinated by the girl I was sitting next to. И это вызвало, это полностью изменило мое восприятие, и я был в восторге от девочки, которая сидела рядом со мной. And I reached over and made a very clumsy grab for her.
Я потянулся к ней и начал хватать ее очень неуклюже. And she slapped me around pretty good. Ну, она мне врезала очень прилично. A while later, I was getting to where they didn't want me in the car. Чуть позже дошло до того, что они уже не хотели больше, чтобы я был в машине. And they thought if I drank coffee, they could sober me up. Они думали, что если я попью кофе, то я немножко протрезвею. So we went to a cafe. Мы пошли в кафе. And drank coffee. Пили кофе. It did not sober me up, but it woke me up. Это не протрезвело меня, но во всяком случае разбудило меня. And on the way out the door, I got an argument with the cowboy. И когда мы выходили из кафе, я переругался с каким-то ковбоем. And he slapped me around a lot worse than that girl did. И я получил огреб от него гораздо жестче, чем от той девочки, к которой я приставал. And later that night, they found some place to put me. I don't know where it was. I don't remember. И позже вечером его куда-то забросили, не помню куда. When I woke up, I know I had many sore spots. I hurt all over. Я только помню, что когда проснулся, у меня все болело. I got up and I couldn't wait to do it all again. The pain was worth it. Я проснулся и понял одну вещь, что я просто не могу дождаться, чтобы снова сделать то же самое, а боль того стоила. That was all my social drinking there. Вот это все, что было на уровне нормального пьянства для меня. Over time after that, every opportunity I had while I was going to high school, И при каждой возможности, пока я ходил в школу, I always wanted to have booze to drink. мне всегда хотелось иметь при себе бухалово. I managed to graduate from high school. Я умудрился закончить школу. I went into the army for 6 months. Пошел на 6 месяцев в армию. My army career ended with being released 6 months after a court martial. И после военного суда меня выгнали из армии. I took a train back to Cheyenne. Я на поезде я вернулся обратно в город Шайен. Should have said home. Домой. I had a girlfriend, and her name was Julie in high school, and we had dated a long time. У меня была подруга, которую звали Джули, и мы встречались с ней достаточно долго. Julie was a year behind me in school. Она была на год моложе меня. And when I arrived back in town, I called the school. Когда я вернулся, я позвонил в школу. Told them I was Julie's father. Сказал, что я ее отец. And I needed to see her on the north side of the school. И что я должен встретиться с ней на северной стороне школы. Julie came out the door and saw that it was me and not her dad, but she got in the car anyway. Джули вышла, посмотрела, увидела, что это я, а не ее отец, но все равно села в машину. That tells you something about Julie. Ну, это вам говорит что-то о моей жене Джули. Effectively, we have been together since that time. С этого момента, технически говоря, мы всегда были вместе. We got married early. Мы женились рано. Quickly had 3 little girls. У нас быстро родились 3 девочки. My drinking continued. Я продолжал бухать. And I was asked to leave home. Она попросила меня уйти из дома. And I went and drank full time for several days. В течение нескольких дней я ушел и пил беспробудно. One night I called the house and told Julie I wanted to see the kids. Однажды вечером я позвонил Джули и сказал, что хочу увидеть детей. And she said, "Come on home, come on over." Она сказала, приходи. And when I got there, her father was there. И когда я пришел, там был ее отец.
And we had that talk. И мы имели тот самый разговор. And I think most alcoholics here have had that talk with somebody important to them. Я полагаю, что все алкоголики в тот или иной момент имели подобный разговор с кем-то, кто важен для них. And we didn't know what to do with me. I don't think Alcoholics Anonymous was in my town then. И, честно говоря, никто не знал, что со мной делать, потому что на тот момент вроде бы в его городе не было анонимных. The only thing we knew to do was for me to go to a mental hospital. И единственное, что мы придумали, что мне надо ехать в Дурку, 400 miles away. которая находилась за 600 километров от того места, где я жил. I agreed to go there if my father-in-law would take me. Я согласился, если отец Джули был готов меня туда отвезти. And he said no, but he would put me on a bus to go there. Он отказался, но предложил посадить меня на автобус, который едет туда. I arrived at the nut house. Я приехал туда. And there I learned about Alcoholics Anonymous. И вот там я узнал про анонимных алкоголиков. I learned I was an alcoholic. Я узнал, что я алкоголик. I was very unhealthy when I arrived there. I was 6 foot 2 inches tall and weighed about 130 pounds. Я был очень нездоров к тому моменту, как я там появился. Я был ростом под 2 метра и при этом весил, вот конвертирую плохо, так что 120 паундов, тощий. So I was put there. They kept me there for 16 weeks. It was a locked facility. Это было закрытое учреждение, меня продержали там 16 недель. When I left there, I had 16 weeks of sobriety, and I really didn't know what was going to happen. Я вышел оттуда с 16 неделями трезвости и без понятия того, что будет дальше. At 16 weeks sober, when I left, I felt as bad emotionally. I was not drunk, but I felt as bad as I did on the sober days before I went there. Я чувствовал себя, когда я вышел оттуда через 16 недель, после того, как я там пролежал, я чувствовал себя эмоционально так же фигово, как я чувствовал себя эмоционально до того, как я там оказался. I call that the hole in my belly with the wind blowing through it. Я называю это дырка в животе, через которую продувает ветер. I took the bus to Cheyenne or to home. Я вернулся на автобусе обратно домой в Шайен. And found my wife and kids at her dad's. Нашел свою жену и детей у ее папы. The next morning, the man showed up at the door there. На следующее утро туда пришел человек. And asked for me and said, "You're not going anywhere or doing anything tonight, are you?" Он попросил, чтобы меня позвали и спросил: ты сегодня вечером не занят? I said no, and he said, "Good, I'll be here to take you to an AA meeting." Я сказал нет, и он ответил, что ну вот и прекрасно, я приеду сегодня вечером забрать тебя на собрание анонимных. That was the first AA meeting I attended outside of the hospital. Это был первое собрание анонимных алкоголиков, на которое я попал вне госпиталя. I was the youngest alcoholic at that meeting. Я был самым молодым алкоголиком на этом собрании. Right after I got back to home, I was given a job as a assistant truck driver for the Coors Beer wholesaler. Когда я вернулся обратно домой, мне дали работу ассистента водителя грузовика для производителя пива под названием Coors. And of course, I rode down 100 and some miles to the Coors brewery, where we picked up a load of beer.
Мы ездили за 250 километров от дома, чтобы забрать груз. Got back to Cheyenne, or got back home. Возвращались домой в Шайен. And we were delivering the beer to bars I drank in. И развозили это пиво по барам, в которых я бухал. I had gained a lot of weight while I was in the hospital, and they looked at me funny, but I don't think any of the bartenders recognized me. И я, слава богу, поднабрал кое-какой вес, пока я лежал в госпитале, поэтому смотрели на меня странно, но такое впечатление, что в барах меня не узнавали. And some of those bars had bad checks that I had written them. У некоторых из этих баров лежали чеки, которые я выписывал им без денег. After I got my first paycheck doing that, I went back to one of the bars and told him who I was, and the bartender says, I thought so. Когда я получил свою первую зарплату, я пришел в один из этих баров, объяснил ему, кто я такой, и бармен сказал, да, говорит, я думал, что, может быть, это ты. I asked him how many bad checks of mine did he have, and he said just one, and I bought it back from him. И я спросил его, сколько вот таких вот чеков у него имеется, он сказал один, и я расплатился за этот чек. And I spent a lot of that money doing that, buying back checks from other places where I'd written them. Мне пришлось потратить довольно много денег, чтобы расплатиться за все вот эти чеки, которые я навыписывал. AA then was not what it is now. They were very small meetings in my hometown. Анонимные алкоголики тогда не были тем, чем они являются сегодня. И в моем городе было очень маленькое собрание. I would attend the small AA meetings there. Я ходил на маленькие собрания там. And they were so small that we hoped a stranger would come from out of town and speak, so we didn't have to listen to each other. Собрания были такими маленькими, что мы все надеялись, что кто-нибудь из другого города к нам заедет и поговорит, потому что нам надоело слушать друг друга. And an older man came to the meeting one night, and he looked at me because I looked very young. Однажды пожилой человек пришел на такое собрание, внимательно посмотрел на меня, потому что я был самым молодым. And he asked me how long I had been sober, and by then I think maybe it was 6 or 7 months. Он спросил меня, как долго я был трезвым. На тот момент это было где-то в районе 6-7 месяцев. And he looked at me and he said, you know, you have a good chance to be sober 50 years or more. И он сказал мне тогда, что ты знаешь, у тебя есть хороший шанс быть трезвым лет 50, а может даже больше. That didn't mean anything to me because in 1965, no one had 50 years of sobriety. Это ничего для меня не значило, потому что в 1965 году ни у кого не было 50 лет трезвости. And later in my life, and I'm getting into my 40th year, I started looking forward to the 50 years. I didn't pay any attention before that. И только пока я не зашел в свои 40-е года, вот только тогда я стал как-то присматриваться к тому, что, возможно, будет 50. А до этого я как-то даже и не задумывался. I was fortunate. I finished school and moved to Denver, Colorado. Мне повезло. Я закончил школу и переехал в Денвер, штат Колорадо. Where I attended a young people's AA group. Там я ходил на собрание молодых людей, денверская группа. And they talked about the 12 steps, and I had not really heard of people doing the 12 steps before. И они там говорили про 12 шагов, а я до этого, честно говоря, не слышал, чтобы люди говорили о чем-то подобном. And I made a remark that, well, what's the big deal about those? They're posted there on the wall. All you got to do is reach up and grab one. И я тогда, помню, сказал, что а что тут такого? Вон на стене же они висят, пожалуйста, берите любой, какой нужен. And a young member of AA said to me, well, you can go ahead and do that, but if you survive that, you'll come back and see us.
И один из ребят сказал мне: ты, конечно, можешь так сделать, но если выживешь, то обязательно вернешься к нам. And I didn't really like being talked to that way, but these young people had something going I hadn't seen or done. Мне не очень понравилось, когда со мной так побеседовали, но у них, у этих ребят, было что-то, что мне нравилось. Later, a man named Don P. Позже человек по имени Дон П. got out of prison and came into the AA meetings in Denver. Он вышел из тюрьмы и стал ходить на собрания анонимных в Денвере. And he had been taken through the 12 steps very carefully by some other inmates at the prison. И его к этому времени уже провели по шагам люди в тюрьме, в которой он сидел, и сделали это основательно. We met in one of the homes, and the idea was we were going to go through the 12 steps together. Мы встречались у одного из ребят дома и приняли решение, что мы пройдем по 12 шагам вместе. And Don P. led the meeting. И Дон был он был лидером этого, он был, так сказать, ведущим. I was convinced I was an alcoholic. Я был абсолютно убежден, что я алкоголик. And I knew that I couldn't manage my life because I wasn't managing it any better sober than I did drinking. И я прекрасно понимал, что не могу управлять своей жизнью, поскольку управлял ей ничем не лучше, чем когда я бухал. I really did come to believe that I couldn't do anything about it myself. Я пришел к абсолютной уверенности, что сам я ничего по этому поводу сделать не могу. Just because I wasn't drinking didn't mean I was sober. И только потому, что я не пил, вовсе не означало, что я был трезвым. I was still afraid and still thinking like I did before I got the steps. Я по-прежнему испытывал кучу страхов и по-прежнему мыслил так же, как я мыслил до шагов. We read through the big book and got through the 3rd chapter. Мы читали большую книгу и дошли до 3 главы. And came to believe that a power greater myself could restore me to sanity. Thank you. И когда мы пришли к тому, что сила более могущественная, чем я, может вернуть меня к здравомыслию. I had no experience with God before that happened. До этого момента у меня, честно говоря, не было никакого опыта с Богом. I came to believe by watching other people come into AA and get sober and blame it on God. Я пришел к этому выводу, наблюдая за теми, кто приходил в анонимные алкоголики, умудрялся оставаться трезвыми, и они говорили о том, что это сделал для них Бог. And I guess because it worked for them, I thought it would work for me. И я пришел к выводу, что если это сработало для них, то, может быть, сработает и для меня. We were in this group, and there were 14 men there. And go ahead. Нас было 14 человек в этой группе. And one of them decided that we ought to join hands and read/pray the 3rd step prayer. И один из них предложил, чтобы мы взялись за руки и все вместе прочли молитву 3-го шага. And he said he wanted to do that because he had been attending many meetings and asking people if they had written inventory. Он сказал об этом, потому что, как он говорил, он посещал массу разных собраний, где люди продолжали говорить про какую-то инвентаризацию. And he said they told him they hadn't written an inventory because they had not taken the 3rd step yet. И люди продолжали говорить на этих собраниях, что они не написали инвентаризацию, потому что они никогда не прочитали молитву 3-го шага. And he said, so I would like to do that together, and that means in some case later on, you hear me saying I couldn't write an inventory because I didn't take a 3rd step. И поэтому, говорит, я хочу, чтобы мы сделали это все вместе, и таким образом у меня не будет никаких отмазок позже, что я не написал инвентаризацию, потому что никогда не сделал 3-й шаг.
you can call me a damn liar. Тогда, говорит, меня можно будет назвать лжецом. And that's why we did that. Именно поэтому мы все решили сделать так. During that time, at the young people's meeting, there was a man named Eddie who had one leg and a wooden leg. И, кстати, на это собрание молодых людей ходил один человек, которого звали Эдди. У него была одна нога, а та, которой не было, была заменена деревянной ногой. Eddie would often drink and lose his leg, and when he came back to AA, we would go down to the slums to look for that damn leg. Традиционным было, что Эдди частенько срывался, и когда он напивался, он терял свою ногу, а потом, когда он возвращался в анонимные алкоголики, мы всей шоблой шли искать его ногу. And the last time he went out, he froze to death in a doorway. А последний раз, когда он ушел, он замерз до смерти. So of the 14 men that took the third step prayer together, all 13 of them have either died sober or are still sober. Из тех 14 человек, которые изначально были в этой группе, 13, один, вот этот Эдди умер, а 13 либо, все 13 остались трезвыми, либо умерли трезвыми, либо еще живы. I think those are good odds. I think that worked out very well. Я считаю, что это очень хорошая статистика. That night, after we did that, I said a prayer on the way home and asked God to please make the prayer real, because I couldn't stand the pain much longer. Когда я ехал домой после этого, я помолился молитве третьего шага еще раз и попросил Бога учитывать эту молитву как настоящую, потому что мне было очень больно, и я не хотел продолжать жить с этой болью. The next night, I wanted to attend another meeting. At the same time, my wife Julie wanted to attend an Al-Anon meeting. На следующий день я хотел пойти на собрание, но в это же время моя жена тоже хотела пойти на собрание Al-Anon. I went to a 7 p.m. AA meeting, and she wanted to go to an 8 p.m. Al-Anon meeting. Я пошел на 7 часов вечера, а она хотела попасть на 8 часов вечера. And we made a deal where I would go to my meeting and get right back home, and I could watch the kids while she went to her Al-Anon meeting. И мы договорились так, что как только я сразу уйду с собрания и приду домой, чтобы я мог сидеть с девчонками, пока она пойдет на свое собрание. So I went to that meeting that night, and just an AA meeting, a discussion meeting, and I sat down next to a man, the only chair there, named Big Frank. И в тот день я пошел на собрание, и так уж получилось, что единственный свободный стул был рядом с человеком, которого называли Большой Фрэнк. Big Frank, big lawyer. Это был, он был большим и был большим адвокатом. And he was intimidating, but I sat down next to him, and I was very comfortable. Вообще-то он пугал людей, но я сидел рядом с ним, и мне было очень комфортно. At the end of the meeting, we both sat back down after everybody was leaving. После митинга мы остались сидеть, когда все остальные уходили. And I looked at Frank and I said, Big Frank, you need to know something. You don't scare me one damn bit anymore. Я повернулся к нему, посмотрел на него и сказал, я хочу, чтобы ты знал, Big Frank, что я тебя не боюсь. And he laughed and he leaned back like this and just roared laughing, and then he hugged me, and that's when I thought I was going to die. Он рассмеялся, а потом схватил меня в охапку и я обнял. И вот тут-то я как раз испугался, что умру. I went out and got in the car, and I had the sensation that my fanny wasn't in the seat of the car. И вот в тот день, когда я сел в машину, собираясь поехать обратно домой, у меня было ощущение, что моя задница не касается сиденья. I drove home, and Julie left for her Al-Anon meeting. I went in to kiss the kids goodnight. Go ahead. Я вернулся домой, Джули пошла на свое собрание, я уложил девочек спать, поцеловал их. The youngest daughter was downstairs, and she was asleep, kissed her anyway.
Самая маленькая была внизу, лежала внизу, я поцеловал ее. Went upstairs to where the other two girls were and visited with the oldest one a few minutes. Пошел наверх, поднялся туда, где две остальные девчонки спали, и посидел несколько минут со старшей. Went into the middle daughter, Patty. И потом я сошел к средней дочери. She had been diagnosed with ulcers. Ее зовут Перри, у нее проблема была в том, что у нее были язвы. And she was crying. Она плакала. I asked her if she wanted some milk, and she did. So I went and got her some milk and took it back. Я спросил, если она хочет молока, она сказала да, и я принес ей молока. And she drank the milk, and it seemed to help. Она попила молока, и это помогло ей немного. But I had worked with, how do I phrase it? I had the urge to pray for her. И у меня появилось желание помолиться за нее. I had never done that before. Я никогда этого не делал. I knew of people that did. They talked about praying for the sick. Я слышал про людей, которые молились за больных. And so I asked her if she'd like to do that, and she said yes. Я предложил ей, и она согласилась. So I put one hand on her tummy and held her other hand. Я положил одну руку ей на животик, а в другую взял ее руку. Closed my eyes and said a prayer. Закрыл глаза и помолился. I don't know what I said. Не знаю, что я сказал. Don't know. When I opened my eyes, she was asleep. Когда я открыл глаза, она спала. And I went downstairs and sat down and just kind of enjoyed the evening by myself, feeling that something very profound had happened. Я спустился вниз, сел, и должен вам сказать, я получил удовольствие от остатка вечера с ощущением, что что-то произошло. Later on in the meeting, I wrote my first inventory. I went home from a meeting one night at 10 o'clock, and I wrote inventory until 4 in the morning. Позже вернувшись с собрания, через несколько дней, я сел вечером и написал инвентаризацию. Я писал с 10 вечера до 4 утра. I had it written. I hadn't really told anybody I had an inventory. Я, правда, никому не сказал, что у меня написана инвентаризация. And the following weekend, Don and I and a lady named Mary drove to a small AA conference. А на следующий день Дан и женщина, которую звали Мэри, и мы поехали на небольшую ААевскую конференцию. And at that meeting, I got my players mixed up. It was Ernie Martinez, not Don. Извиняемся, это был не Дан, это был Эрни. Ernie knew I had an inventory. Но Эрни знал, что я написал инвентаризацию. And he listened to my first fifth step. И он послушал мой первый и пятый шаг. And told me I would be a damn fool if I did all that again. И сказал мне, что я был бы идиотом, если бы я повторил все то, что я уже сделал. That was my first fifth step. And it was a lousy inventory, and it was a lousy fifth step, but it saved my life. Я должен вам сказать, что это была моя первая инвентаризация, первый пятый шаг. Это была плохая инвентаризация, плохой пятый шаг, но это спасло мне жизнь. Attended AA there, was offered a job to move to Indianapolis, Indiana. Ходил на собрание там, в конце концов получил предложение по работе переехать, которое включало в себя переезд в Индианаполис, штат Индиана. Much smaller city than Denver. Город гораздо меньше, чем Денвер, Колорадо. I found nobody in AA in Indianapolis who had worked steps. Я не нашел никого в АА здесь, кто особо работал по шагам. Actually, no men. Some women had. Никто из мужчин, во всяком случае, но кое-кто из женщин, правда, имел опыт. I would talk at lots of meetings.
speaker meetings. Я спикерил на многих собраниях. And after one night, a man called me and wanted to have a group of men to go through the steps. И однажды мне позвонил человек, который сказал, что есть группа людей, которые бы хотели пройти по шагам. That group started with 14 men. Она началась с 14 людьми. One of them disappeared, but I hope he didn't go out and freeze to death. Один из них, правда, исчез, но я не знаю, куда он делся. Надеюсь, что он не замерз насмерть. At that time, the other men who had been through that, and we got through the steps, went out and found other men around the city, and were taking them through the big book and the 12 steps. И когда мы прошли с ними по шагам, все остальные пошли и нашли себе другие группы людей, которые они тоже стали проводить по шагам. What I didn't do immediately at that time is move on and take, make an amends list, and I didn't do any amends. Я, признаться, никак не двигался в сторону того, чтобы составить список всех тех, кому я нанес ущерб, и, признаться, не возмещал этот ущерб. Some months later, I was in trouble again with. Go ahead. Спустя несколько месяцев у меня опять начались неприятности. I was still writing bad checks. I was still lying about our finances. Я по-прежнему выписывал чеки, которые не были оплачены. Я по-прежнему врал насчет наших финансов. Infidelity. Я вел себя, я изменял жене. And was in real trouble again. То есть серьезные неприятности. And I called a man named Paul Martin in Chicago. Я позвонил человеку, которого звали Пол Мартин. Он жил в Чикаго. And he wanted me to go through the steps again and write another inventory. Он потребовал, чтобы мы прошли снова по шагам, чтобы я снова написал инвентаризацию. And I did. Я так и сделал. And it was a much more honest inventory than any before. На этот раз инвентаризация была гораздо честнее, чем та первая. He invited me up to Chicago to take fifth steps. Он позвал меня, чтобы я приехал в Чикаго, где я должен был сделать 5-й шаг. Over a weekend, 3 days, I took 9 fifth steps with 9 different men. В течение выходных мне довелось, когда я приехал туда, сделать 5-й шаг 9 раз с 9 разными людьми. The first one had 29 years of sobriety. У первого было 29 лет трезвости. And of course, I was sober 40 years, but I wasn't in shape. But he talked first at that fifth step. И да, у меня было к этому времени уже, почитай, 40 лет трезвости, но по-прежнему были вещи, которые не были сделаны. Then I shared my fifth step. И тот, у которого было 29 лет, он первым сдал мне 5, а потом я сдавал ему. And we compared notes. I had found things he'd missed, and he had found things I missed. И мы, так сказать, сравнили наши 5-е шаги и увидели друг у друга те вещи, которые каждый из нас упустил. I did that, like I say, with 8 other men. I was there with men. I think my sponsor had 35 years at that time, but there were men with 2 and 3 years that I shared fifth steps with who had made their amends. Я на самом деле, у моего спонсора на тот момент было 35 лет трезвости, но вот в этом контингенте из 9 человек даже были пара-тройка людей, у которых было 2-3 года трезвости, но которые к этому времени уже возмещали ущерб. The next morning, I met some of them for breakfast at a restaurant. На следующее утро я встретился с ними в ресторане, чтобы позавтракать. And after we were done eating, I was told to take my amends, my fifth step out, and they were going to help me with my amends list. Когда мы закончили завтракать, они сказали: доставай свой 5-й шаг, сейчас будем составлять твой список 8-го шага. They had very good memories. У них оказалась очень хорошая память. And they helped me with my list. И они помогли мне составить этот список. And then after that, Paul, my
sponsor asked a very important question. И после этого Пол задал мне очень серьезный вопрос. He said, is there anybody there you owe money to who did not make your amends list? Есть ли кто-нибудь, кто не попал в этот список, кому ты должен деньги? Because I didn't have resentments at them. Потому что у меня просто не было на этих людей ресентимента. And my wife's parents, there, my mother, my in-laws. Ну, родители моей жены, например, не попали в этот список. AA members. Члены анонимных алкоголиков не попали в этот список. An ex-employer. И даже мой бывший работодатель туда не попал. And so by the time we finished my amends list, it was very big. И к тому моменту, как мы закончили весь этот список, он оказался очень большим. When I got home, I showed the list to Julie. Когда я приехал домой, я показал свой список Джули. And she said, some of those are my amends too. I was with you when you did those things. И она посмотрела и сказала, дело в том, что некоторые из этого ущерба я принимала в этом участие, потому что я была с тобой, когда все это происходило. So we started the process of paying people off. I would take my paycheck and I would set enough to pay the company bills. И мы начали процесс расплачивания со всеми, кому мы должны были деньги. Я брал свой чек, когда получал свою зарплату, и из него мы откладывали то, что нужно было выплачивать сразу же. And the rest I would pay amends as far as the money went. А все остальное я выплачивал настолько, насколько хватало денег. We did that for several weeks. Мы делали это в течение нескольких недель. One day I came downstairs and told Julie, I don't think I can ever make enough money. И однажды я спустился вниз после нескольких недель вот таких вот выплат и поделился с Джули следующим. Я сказал, ты знаешь, я не думаю, что я смогу заработать достаточно денег, чтобы расплатиться. I was hoping for some sympathy. Я надеялся на какую-то симпатию с ее стороны. Didn't work. Но это не сработало. Next morning, I came downstairs and Julie had an idea. На следующее утро, когда я спустился вниз, Джули предложила мне идею. She said I could cash in our savings, our 401k savings, and sell the house, and there would be enough money for us to pay off all bills, maybe buy a used trailer house. Ее предложение заключалось в следующем. Она сказала, послушай, давай так. Значит, ты берешь свои пенсионные сбережения, и мы продаем вот этот дом. В этом случае общая сумма составит достаточную, чтобы расплатиться со всеми долгами и купить маленький мобильный вагончик, в котором мы сможем жить. And I thought that sounded crazy, and I hurried up and went to work. I didn't want to listen to her anymore. Я, честно говоря, думал, что она сошла с ума, поэтому я очень быстро слинял из дома, поехал на работу, мне не хотелось это слушать. That night when I got home, I called Paul, my sponsor. В этот вечер, когда я вернулся домой, я позвонил Полу, своему спонсору. And I said, I got something really crazy, but what if I sold the house and cashed in all the savings and paid off the bills and bought a trailer house? Я рассказал ему про эту идею, я рассказал ему идею того, что, хотя это звучит вроде по-сумасшедшему, но вот такая вот идея продать дом и обналичить свой пенсионный план. He said that's the sanest thing he'd ever heard me say. На самом деле он сказал, что это самое трезвое из всего, что он когда-нибудь слышал, чтобы я сказал. I told him no, it was Julie's idea, and he said he thought so. И я объяснил ему, что это не была моя идея, это была идея моей жены. Он сказал, ну я так и предполагал. So we did that. It took a while. We sold the house and we paid off all the amends, and we moved into a used mobile home and lived in a mobile home park. И да, таки мы в результате продали, это заняло какое-то время, но мы продали дом, мы взяли мой пенсионный план, мы расплатились со всеми долгами и купили себе
вот такой вот мобильный фургончик, в котором жили какое-то время. We lived in the mobile home for a few years, not many, maybe 3 or 4. Мы жили там где-то 3-4 года. When financially we were healthy enough, Но к этому времени мы уже были достаточно финансово стабильны. we found another house to live in. Мы нашли другой дом, в который мы и переехали. Our life has been significantly different since then. С того момента наши жизни резко изменились. Our kids are all grown and gone. Наши дети уже все выросли, уже улетели из гнездышка. Some of the grandchildren are grown and gone. Даже некоторые наши внуки и внучки уже взрослые тоже улетели из гнездышка. And we live in a comfortable little place that Gregory comes out often to make sure we're okay. И мы живем в очень комфортном, очень уютном месте. И тут он меня похвалил, но я себя хвалить не буду. Today, with the Zoom meetings, I find myself talking and telling my story around the world, and it's a lot easier than getting on airplanes. I like it. И сегодня мне предоставлен шанс рассказывать свою историю по всему миру вот так вот в Zoom, вместо того, чтобы садиться в самолет и куда-то лететь. И, честно говоря, мне это нравится, это не так напряжно. And truly, I am flattered to be speaking to you in Israel, and I'm delighted to be doing this, and I'm delighted that Gregory's our friend. So thank you very much. И я почту за честь тот факт, что вы меня пригласили. Спасибо вам огромное. И он опять похвалил меня зачем-то. Так что это я переводить не буду. Спасибо вам всем большое. Спасибо большое, Гэри. Я сделаю несколько объявлений. Друзья, пока вы можете писать ваши вопросы в чате, я озвучу написанные вопросы голосом. Друзья, для напоминания, 12-я традиция гласит: анонимность – духовная основа всех наших традиций. Все, что ты увидел и услышал здесь, пусть останется здесь. И 7-я традиция гласит: каждой группе А следует полностью опираться на собственные силы, отказываясь от помощи извне. Мы просим вас пожертвовать по возможности для обеспечения расходов группы. Новых друзей и гостей просьба не жертвовать. Ссылку мы сейчас выложим в чате. Пожалуйста, друзья, пишите ваши вопросы в чате. И у меня уже есть несколько вопросов, которые мы хотим задать. Первый вопрос от Дениса из Израиля. Большое тебе спасибо, Гэри, за твою спикерскую. Такой вопрос. Приходится ли тебе сегодня делать 10-й шаг, и как выглядит 10-й шаг на твоем сроке трезвости? Спасибо. Dennis from Israel has a question. Okay. Do you still practice a discipline of step 10? And if you do, with your years of sobriety, what does it look like? It looks like this. Выглядит так. The book says we continue to watch for selfishness, dishonesty, resentment, and fear. Книга говорит мне о том, что я продолжаю наблюдать за нечестностью, за страхом, за ресентиментами. When these crop up, И когда они появляются, we ask God to remove them at once. мы просим Бога сразу же убрать их. Discuss them with somebody immediately. И обсуждаем это с кем-то сразу же. Make amends quickly if we have harmed somebody. И возмещаем ущерб быстро, если мы кому-то причинили его. And we turn our thoughts to someone we can help. А главное, что мы обращаем наши мысли к тому, кому мы можем быть полезны. I have a friend, Bob O. У меня есть друг Боб О. And the last time I called him with the 10th step, Последний раз я позвонил ему с 10-м шагом. I said, I have a 10th step minute. He says, good, if you ask God to remove it. And I said, no. And he hung up and said, call me back. И когда я ему позвонил, я сказал, что я звоню тебе с 10-м шагом. Он говорит, прекрасно, ты попросил Бога забрать это? Я сказал, нет еще. Он сказал, ну позвонишь мне, когда попросишь, и повесил трубку. And so I called him back after I'd said the prayer, and I went through the 10th step with him. And he says, have you made the turn?
И когда я помолился, я снова перезвонил ему, объяснил ситуацию, а он сказал, а ты сделал поворот? Made the turn, man. Had I turned my thought to someone I can help. То есть повернулся ли ты в сторону тех в своих мыслях, кому ты можешь быть полезен? I think that's the most important part of the 10th step, don't you? Я считаю, что это самая важная часть 10-го шага. А вы не находите? He's nodding. Да, конечно. Спасибо, Гэри. И у нас есть вопрос тоже из Израиля. 4-й шаг. Вопрос такой, Гэри. Прибегаешь ли ты сегодня к большим инвентаризациям? И есть дополнительный вопрос от Сергея. Что именно в 4-м шаге, что именно стоит обратить внимание? И вопрос, как его вообще правильно делать? Спасибо. Okay, quite extensive, but we'll see if we can cut it down. The question was, in today's life, do you still turn to substantial size step 4? Does it take up much for you, or is it a smaller kind of an arrangement? And, you know, what, in addition to it, there was another very important question. What do you find most important to watch for in writing the inventory? No, my inventories aren't near as long, fortunately. Слава Богу, что мои инвентаризации сегодня уже не такие длинные, как они были когда-то. And lately, they have been mostly about resentments, particularly being holed up in the house with the COVID-19. И в последнее время, признаться, с точки зрения ресентиментов, вся тема была связана с ковидом и с тем, что мы вынуждены проводить очень много времени дома. Julie and I have our moments that I'd rather forget. Ну, у меня и у моей жены есть моменты, которые я бы предпочел не вспоминать. And she's laughing right now. We heard her. Она смеется. What else was that? That the whole question? What do you think is the things to really pay attention in the 4th step when you're writing? I don't know that that's really changed. I think now, believe it or not, at 80 years old, it's not that much a part of my life. But I think what we learn in the discussion about sex inventory. You can go ahead. Он говорит, что хотите верить, хотите нет, сама схематика, в общем-то, не изменилась для меня. И в мои 80, вот сегодня, одна из вещей, на которую я обращаю внимание, как ни странно, находится в сексуальной инвентаризации. So why I say that is if I read on page 69. Это надо будет смотреть, ребят, я не взял с собой русскую книгу. Give me the text, I'll find it. Oh, how it works. We reviewed our own conduct over the years past. Мы пересмотрели свое поведение в последние годы. Where had we been selfish? Где мы были эгоистичны? Where we've been dishonest? Где мы были нечестные? Inconsiderate? Неучтивые? Whom had we hurt? Кому мы причинили боль? Did we unjustifiably arouse jealousy? Не вызывали ли мы без всяких на то оснований ревность? Suspicion? Подозрение? Or bitterness? Или горечь? Where were we at fault? Где была наша ошибка? What should we have done instead? И что мы должны были сделать вместо этого? So, you know, we're looking at selfishness. Мы рассматриваем эгоизм. Was anything I'm doing selfish or not? То есть, то, что я делаю, это эгоистично или нет? You know, was I there? Of course it was selfish. Если я там был, то, скорее всего, да, это эгоистично. Okay. Окей, спасибо,
Следующий вопрос от Антона. Поделись, пожалуйста, практикой пятая традиция. Как ты занимаешься сегодня пятой традицией? Занимаешь ли его вообще? Спасибо. Okay. Anthony is asking about the fifth tradition. What do you do for the fifth tradition? Obviously, right now, not much other than, you know, conversations like this, but generally, I guess you can tell them about digs, what we do when we go. You don't do it anymore because of the circumstances, but, you know, we go to various, you know, every month we go to different establishments like rehabs. Yeah. Well, I pretty much talk anywhere I'm asked to on Zoom. Я обязательно всегда спикерю на Zoom, когда приглашают. And in the past, we all would go to various places where we were invited to go and get some similar things here with that. I have not spoken in any treatment centers or jails at this point because of this, but I would love to. Из-за ковида, разумеется, все несколько изменилось, но наша домашняя группа, мы ежемесячно меняем места, куда мы ходим, и в течение этого месяца мы ходим. Это будут детоксы, реабилиташки, иногда тюрьмы, но у нас каждый месяц что-то новое, и мы ходим туда группой и стараемся нести весть. Спасибо. Сейчас есть несколько вопросов про спонсорство. Задавать их отдельно или обобщить все вопросы? Ну, если их можно обобщить, я не знаю, насколько они обобщимы. Окей. Давай по очереди, стреляем. Окей. Первый вопрос. Твой спонсор. Расскажи, пожалуйста, все-таки, опять же, на твоем сроке трезвости, что для тебя сегодня значит спонсор, сколько их у тебя было, и тут еще один вопрос. Если твой спонсор недостаточно духовен, и ты не получаешь ответы на все свои вопросы от спонсора, что с этим можно делать? Окей, давай, тормози. Questions on sponsorship. There will be like a threefold. First, with your years of sobriety, okay? Do you still have a sponsor, or how do you go about this deal? How many sponsors have you had in your time in AA? That's the second one. Okay. And the third one, if you found, for example, that your sponsor isn't nearly as spiritual as you wanted to, or doesn't give you the kind of answer, well, not the kind, doesn't give you the answers to the questions that you have. You know, what would be a suggestion? You know, change the sponsor. I mean, how do you go? Is it too much, or you want to bust it up? I have two people who on occasion act as my sponsor. Я имею сейчас двух людей, которые периодически находятся в ипостаси моего спонсора. Bob O. in Denver. Bob O. в Денвере. And Brian B. in Chicago. Brian B., который живет в Чикаго. Brian was a good friend of my sponsor, Paul. Brian — это близкий друг моего спонсора Пола, который ушел. When did Paul die? 8 years ago. 8 years? Yeah. Да, Пол умер 8 лет назад. Brian and I have swapped many fifth steps. Мы с Брайаном обменивались много-много раз пятыми шагами. And I have so many friends I do 10th steps with that probably could step up as a sponsor most any time. И у меня много друзей, с которыми я делал 10-е шаги, которые вполне могли бы подойти в ипостась спонсора, если надо. The second part was how many sponsors have you had in your career, if we can call it that? I've had 3 sponsors. У него было в общей сложности 3 спонсора.
First one's name was Ralph K. Первый был Ральф Кей. Finlander. Kokkonen was his last name. Oh, he was from Finland. You have to have a Finnish guy. Remember, Bill Wilson talked about it. Билл всегда говорил, что всегда должен быть какой-то финский парень в истории. And Paul. Second one was... Well, there was one, there's one, actually the very first one died of appendicitis a few weeks after I had asked him to sponsor. Okay. Самый первый умер буквально через несколько недель после того, как он попросил его о спонсорстве. Поэтому был вот Ральф, и после этого Пол. Пол был в течение... Paul was your sponsor for how many years? For Paul? Yeah. Well, I don't know. Well, I can't figure it out. Yeah, he was... approximately. 15. Пол был его спонсором в течение 15 лет. И, окей, so, сейчас, секундочку. What, if you find that your sponsor doesn't meet up the par, so to speak, doesn't give you the answers to questions that you have, you notice that perhaps he's not as spiritual, I guess their concern is the change of sponsorship. I don't see anything problematic with the change of sponsorship, but I'm just saying me. But you know, what's your take on this? But you know, well, I think if the time comes, are you changing sponsorship because you found somebody you think would be better? Вопрос, который встает всегда. А у тебя есть кто-то на примете, кто лучше? Or if for some reason you think the one you have has got to be gotten rid of. I don't know. Anytime anybody came to me and asked if I would sponsor them, I always asked them to go back and thank their sponsor at the time. Он говорит, что всегда, когда ко мне приходят и просят о спонсорстве, я прежде всего требую, чтобы человек пошел обратно к тому спонсору, который был у него до этого, и обязательно поблагодарил его за все то, что человек сделал для него. And sometimes the person I've asked to do that changes their mind. И иногда бывает так, что человек, которому я говорю это сделать, меняет свое мнение и возвращается к своему старому спонсору. Окей, спасибо. Здесь есть как раз еще в продолжение вопроса от спонсорства. Юля, алкоголик, 2,5 месяца трезвая, только начала свой путь. По каким параметрам искать, выбрать спонсора? Спасибо. Girl named Julie only has a couple of months, just started, okay? Yeah. Wants to know what criteria should she use for selecting a sponsor. I think she ought to find out if the person they're thinking about has done the 12 steps. Я думаю, что в первую очередь надо узнать, прошел ли этот человек 12 шагов. It would be first. Это в первую очередь. Это единственный критерий? Is it the only criteria? Probably not. No, not necessarily. I think you have to like him. Я думаю, что он тебе должен импонировать. So I have been. Go ahead. Go ahead. Well, I have been sponsored sometimes by people I didn't like. Хотя у меня были спонсоры, которые мне не очень нравились. Окей, у нас вопрос от Татьяны из Чехии. Благодарит за спикерскую. Go ahead. Утренний 11-й шаг с каждым годом занимает больше или меньше времени? Interesting question. Step 11, the morning portion of it. Okay. Does it, with time go by, does it take up more time or less time? Yes, it did for me. It does. What, more or less? More. Это занимает все больше и больше времени.
занимает больше времени молитва, медитация или все вместе? The prayer, the meditation, or... The meditation. I think praying is talking to God, and I think that's a mistake because He knows what I need. Я думаю, что молитва – это в первую очередь разговор с Богом, а я думаю, что это ошибочно уделять много времени Ему, потому что Бог и так знает, что мне нужно. And I think meditating is listening. И я думаю, что медитация – это мы учимся слушать. Окей. Следующий вопрос от Евгения. В трезвости, если не чувствуешь радости, в чем может быть дело? Что стоит проверить? From Eugene, question. If you just don't feel happy in your sobriety, what could be the problem? The problem is I'm thinking about myself if I'm not happy. Проблема в том, что если я не радостен, то это просто означает, что я думаю о себе. Instead of who I can help. Вместо того, чтобы думать о том, кому я могу быть полезен. Окей. Оказывается, так просто. Спасибо, Гэри. Wow. He goes, wow, that's simple. Yes, it is. Вопрос от Андрея из Израиля. Приходится ли тебе в трезвости составлять список 8-го шага и возмещать ущерб уже в трезвости? Так я сразу же отвечу. Не забывай, что все то, что было сделано им, делалось, когда у него уже было довольно много лет трезвости. Но я так понимаю, что имеется в виду уже после этого. Я правильно понял? Да, да. Okay. Andrew from Israel is wondering, after you've done what you've done with Paul, after that work has been done, and after the amends that you talked about have been made, have you had still situations when you had to make amends? Which I know you did. Of course, yeah. Он говорит, разумеется. To Julie. Ему приходил жене, Julie. To friends in AA. Друзьям в анонимных алкоголиках. And I don't recall any outside of that. И я, честно говоря, не припомню что-то за пределами вот этих рамок. То есть жене и людям в анонимных алкоголиках. I don't think you ever talked about that. I know you did some AA stuff. Yeah, but when I was working at Central Office. Yeah, I remember that group. Oh, yes. Oh, yeah. Thank you a lot. Remember? I remember. Yes. What do they call it? Когда он работал в центральном офисе агностики. Agnostics. The atheist group. Yeah, the atheist group. The agnostics. They call themselves agnostics. Yeah, the We Agnostics group. Yeah. Была группа, которая требовала зарегистрироваться. You don't mind if I tell the story? Unless you want to... No, yeah, because I remember we spoke about this. Go ahead. I know. Значит, история была такая. Была группа, которая хотела зарегистрироваться в центральном офисе, и они, значит, категорически избегали темы Бога. Они хотели эту тему полностью убрать и назвали себя даже, правда, они назвали себя атеистами, хотя все, кто там был в этой группе, в общем-то, можно сказать, что позиционировали себя как атеисты. Они назывались агностики. И они хотели убрать всю тему Бога из этого самого. И Гэри в это время был директором офиса. Ну и они обратились к нему и попали ему под горячую руку. Он тогда помоложе был, да порезче. Но он им, так сказать, сказал, что он думает по поводу того, чтобы Бога убирали из анонимных алкоголиков. Но потом я узнал, и тут он, конечно, далеко превышает мои возможности, потому что он вернулся и, так сказать, пришел и официально сделал им
девятку за то, что он резко с ними разговаривал. Я еще пытался его остановить от этого, это я помню. Окей. Если продолжить тему девятого шага, здесь есть еще два вопроса именно про девятый шаг. Что если сделан девятый шаг человеку, но поведение по отношению к этому человеку все равно не меняется? То есть тут написано, что я продолжаю играть для него роль Бога, контролировать его, чтобы что с этим делать? Подожди. Я что-то не понял. Ну-ка, еще раз. Человек, который задает этот вопрос, продолжает играть роль Бога для этого человека или наоборот? Для того человека, которому он уже сделал девятый шаг, но поведение, отношение к этому человеку как результат не изменилось, и он, по сути, продолжает наносить ущерб этому человеку. Question. See, I found in amends specifics are very important, but here's the deal. The amends were made to an individual. However, the behavior towards that individual, okay, have not changed on the part of the people, on the part of the person who made amends. That individual is still playing God for that person, controlling that person. In other words, doing all the things that they weren't supposed to be, they were supposed to stop doing. And this is the one who made the amends? Yes. Okay. Well, he really hasn't done his job, has he? My guess is he's not found in inventory what he actually was doing. He wasn't doing anything to let go of that. Still angry. Это означает, что надо бы вернуться и пересмотреть, что написано по этому поводу в инвентаризации, потому что, скорее всего, что-то там не найдено. То есть ты по-прежнему не избавил, Бог не избавит от того, что ты не увидишь. Но если ты продолжаешь это делать, то ты не избавлен от этого, явно. Однако, you know what came to mind? Извините на одну секунду. You know what came to mind, though? I remember how Lorenz used to talk to me all the time about the fact that if you see that you're doing it and you're still doing it, then it's really on you, not on God. Kind of a deal. That you choose. Тут тоже важный аспект вещей, вот как раз просто это самое. Такой духовный принцип. Если ты видишь, что ты это делаешь, то есть ты понимаешь и осознаешь, что ты это делаешь, но продолжаешь это делать, это на тебе, это не на Боге. Ты выбираешь, по какой причине делать это. И вот тут, наверное, следует рассмотреть причину. Все по этому вопросу. Окей, продолжение, девятый шаг. Вопрос про измене. Измене мужу, измене жене. Как понять, как нужно ли говорить в девятом шаге об измене? Interesting question. Infidelity. On the part of a woman, on the part of a man, it's significant, doesn't matter. What matters is how to get an understanding whether to talk about it to your spouse or not. In other words, there are some situations which probably, you know. The question is about causing harm. If I were to tell her, that could cause a great deal of harm. Of course. Yeah, and I think very often that should not be done. Most time I would say no, absolutely not. В большинстве случаев это не должно обсуждаться, опять, I'm assuming, unless she knows. Even then. That might grind it in more. Okay. В большинстве случаев, он говорит, абсолютно нет. Мало этому, он говорит, даже в случаях, когда жена осведомлена, я сейчас говорю со стороны мужской, милые дамы, можете поменять это в обратную сторону. Значит, даже если жена осведомлена об этом, okay,
все равно не следует это упоминать. Если она начнет разговор в эту сторону, когда мы доходим до возмещения ущерба, то да, он говорит, потому что это, говорит, только втирает вот эту вот, бередит рану, что называется. Он говорит, это не та вещь, которую вообще следует упоминать, но следует быть готовым в ситуациях, когда, скажем, я как муж иду делать жене 9-й шаг, зная, что моя жена осведомлена о том, что я ей изменял. Вот приблизительно такой расклад. Окей. Вопрос от Николеты из Венгрии. Вопрос звучит так. Okay. Wow. 5,5 лет не пью, и всего первый год выздоравливаю по программе 12 шагов. Вчера дочитала со спонсором 12 шаг в большой книге. Что дальше? Поделитесь, пожалуйста, опытом после прохождения первого круга шагов. Спасибо. Nicolette saying, for 5 years she's been sober. This is the first year that she's actually got into steps. And just the other day, her and her sponsor finished reading chapter 7, working with others. Her question is, what's next? What do you do after you've done steps? Well, I find working with others is still it. That doesn't stop ever. Я считаю, что никогда не останавливается работа с другими. Вот это о чем. С этого момента мы идем делать то, для чего все предыдущее делалось. Работа с другими. It's a great question. Прекрасный вопрос. Спонсировать и передавать это дальше, насколько я помню. Да. Окей, теперь вопрос про спонсоров, про подспонсорных самого Гэри. Сколько их у тебя? Вот сколько ты думаешь, что максимально возможно спонсировать людей? И какой ты сам спонсор? Как ты себя видишь как спонсор? Okay, you're gonna love this. This is too cute. First, they'd like to know how many sponsees do you have? How would you go? Second of all, how many sponsees do you intensely work? I know what they mean by that. Like, how many people can you at the same time be taken through the book? Okay. And the last but not the least, what kind of a sponsor do you think you are? Well, so trifold. Remember that for me. Yeah, I will. I think when I am asked how many do I sponsor? Когда меня спрашивают, сколько народу я спонсирую, the answer is about half. Да, ответ где-то половину. And what's your last question? No, the second one was hold on. The first one, how many sponsees? How when you work in taking the person through the steps at the same time, how many people can you be taken through the steps? Because that's a time-consuming thing if you work and taking somebody through the book. Right now, it's one. Okay. Сейчас это один. I need to be more helpful around the house with my wife because of her Parkinson's. Но здесь приходится учитывать ситуацию на данном этапе. Я должен быть более, так сказать, мое внимание обращено в первую очередь на мою жену, потому что у нее Паркинсон. And the last, go ahead. And I have many people I can send to for sponsorship. Но и у меня очень много людей, которым я могу послать за спонсорство. Okay? And the last, what kind of a sponsor do you think you are? Do you think you're a good sponsor? That depends often on They shouldn't be asking you. К вопросу о том, какой он считает он спонсор, он говорит, это, говорит, зависит от спонсируемого. Я могу вам сказать, что из моего опыта, поскольку я знаком с этим человеком достаточно близко, он крутой. I've had sponsors
who weren't listening and all that. And I would tell them, go find somebody else. Гриша, вы подвисли, только что было вас не слышно буквально последнюю. Окей, повторю еще раз. Он сказал, что у меня были подопечные, которые меня не слушали. И я вынужден был им говорить такие вещи, как иди и найди себе другого спонсора, потому что ты меня не слышишь. Вот. А какой спонсор? Ну, говорит, какие подопечные, такой спонсор. Окей, Гриша, я просто вижу, у нас много вопросов. Вопрос к тебе. Сколько у нас времени еще есть? А сколько мы уже в этой теме танцуем? Почти 1:20. Okay, we're at this deal right now for 1 hour and 20 minutes. How much time would you be willing to kind of hang with him? Because there's a boatload of questions. You want to give him another 20 minutes for half an hour or what? I don't see why not. See what you got. I don't think I got anything else scheduled. I got to call Michael Drennan back, but I can kind of wait. Okay, I'm okay. Полчасика имеем. Окей, значит, будем продолжать с вопросами. Вопрос от Натальи. Какой дефект, недостаток больше всего мучил тебя? И есть ли еще над чем работать? Остались ли у тебя еще дефекты и недостатки? Natalie is asking which defect or character you found the most troublesome for you, and do you still have defects of character? I can answer that backwards. Yes, I have defects of character. Разумеется, у меня есть дефекты характера, недостатки. And I am sure selfishness and self-centeredness are going to probably remain my biggest issue. И я уверен, что эгоизм и эгоцентризм всегда будут оставаться основным, ключевым моим недостатком. Не удивляйтесь, он отвечает достаточно коротко. Окей, хорошо. Вопрос от Юрия. Гэри, у тебя спонсорская линия от Билла или от Боба? Юрий wants to know, я могу сейчас же сказать, что от Билла. От Билла. Да. Если Юрию будет интересно, он может потом со мной связаться или с кем-то из... Ребята, и Денис, и Паша знают всю последовательность. Окей, гадал. Окей, у нас будет, насколько я понял, будет возможность для тех, кто желает пообщаться с Гэри или задать какие-то личные вопросы, у нас будет возможность получить его контактные данные, да? Я думаю, что да, hold on. Сейчас. There's some people that can actually phrase their questions in English. Would you be willing to provide your email to them? If you don't know, I know your email. Okay. I'm just asking, would you be willing to do it? Oh, of course. Okay. Не вопрос, я обязательно кину его email позже тем, кто хочет написать ему. Пожалуйста, не пишите по-русски. Хотя, если вы напишите по-русски, if somebody writes to you in Russian, just send it to me. Okay. Если кто-то напишет ему по-русски, ну, тогда уж лучше пишите мне, я задам ему вопрос. I will if it's good stuff. Так. Окей. Вопрос от Оли. В AA все понятно и все привычно. Как социализироваться? Часто страшно общаться с людьми, собеседование на работе, и также страшно при общении. Вот вопрос, как? Olga is asking. She says that in AA she feels comfortable. She feels in her, in her comfort zone.
But what do you do when you're experiencing fear in socializing out there at work, going through, let's say, an interview, or just talking to people? You know, a lot of fear associated with it, when in fact she has none when she's in AA. I think that's continuing to work. That's still self-seeking, or, you know, self-centeredness. Это все упирается в зацикленность на себе. You think it's about the fact that she thinks what they think about her? How we deal? Oh, yeah. Он говорит, что это упирается в то, что может быть подспудно, но тем не менее человек продолжает в своей голове крутить, что они думают обо мне. Lots of fear there. Fear they won't like. Да, это самое большое количество страха, как правило, нагромождается именно от таких мыслей. Потому что это невозможно проконтролировать. А это, ну, это тоже из области зацикленности на себе. Что они думают обо мне. Это есть что отнести Богу в данном случае. Step 6 and 7 for something like this would be a good thing. You have something to carry to God, don't you? Шестой, седьмой шаги самое то. Вот есть что отнести Богу. Вопрос от Марии из Казахстана. Marie from Kazakhstan. Wow. Yeah, I'm telling you, it's scattered. Если в семье муж или жена не алкоголики, можно их учить, я думаю, в кавычках, жить по шагам. Okay. If in the family the husband or wife is not an alcoholic, okay, is it okay to teach them the principles of 12 steps? If they want to listen. Если они хотят слушать. Be a tough job. Это будет нелегко. Окей, все-таки, да, спасибо. И все-таки много вопросов, повторяющихся про 11-й шаг. Как делать правильный шаг, как вот Гэри делает 11-й шаг? Вы имеете в виду, ребят, это как отдельную спикерскую уже можно вообще гнать. Мы что имеем в виду? Там есть утренняя часть, там есть часть в течение дня, и там есть вечерняя. Вы хотите, чтобы он обо всем об этом поговорил? Хотя бы... Если мы сейчас запустим это, то на остальные вопросы вряд ли останется время, я вам просто говорю. Окей, я думаю, мы уже будем, в принципе, подходим к концу, потому что есть еще следующий вопрос интересный. 9-й шаг мертвым. Поделитесь опытом. Okay. Amends, they started asking, a lot of people are asking, how do you do step 11? They really want to know about step 11. I explained to them that's like, you can do a workshop on that, like a separate one, you know. What do you do in the morning? What do you do in the evening? What do you do during the day? It'll be tied into it one way or the other, right? So I don't know if you will have something really short for that, but they have an interesting one, the next one. It's an immense question to dead people. I got a answer to that, and it's simple. Go ahead. I want to get back to the 11th step. Go ahead. I had a friend here in AA, a man named Earl. У меня был друг, которого звали Earl в AA. Who, when drinking, his wife had moved out with the kids. Его жена и дети съехали, и он ушел бухать. And he was living alone, and she had the kids, and she called him to come over one evening. И она однажды позвонила ему, он жил отдельно, они жили отдельно, она позвонила ему, чтобы он приехал. And so he went over there. When he knocked on the front door, he heard a shotgun go off. Когда он подъехал, он постучался в дверь, и в этот момент раздался выстрел. And his wife had killed herself. Жена убила себя. And not long after that, he got sober.
Спустя недолгое время после этого он протрезвел. And I took him through the steps and things over the years, and he did quite well in AA. И я провел его по шагам, и он стал очень хорошим членом сообщества. One evening at an AA meeting, he got very angry. Однажды на одном из собраний анонимных алкоголиков он повел себя жутко разозлившись. Because his wife had had sex with his best friend. Потому что его жена, оказывается, она имела секс с его лучшим другом. And this was years later, and he was ranting and raving in the meeting. И это уже было, многие годы спустя, да, после того, как его жена застрелилась. А он об этом прямо на собрании, во всеуслышание. And I took him and I told him he had to go to the cemetery and make amends to her. Я сказал ему, что ему надо ехать на кладбище и делать ей 9-й шаг. And he agreed to. Он согласился. And late the following night, и позже вечером, he called me and said he sat in front of her grave and cried for hours and hours. He never cried so hard. Он сказал, что сидел возле ее могилы часами буквально и плакал, говорит, так, как я никогда не плакал в своей жизни. And he emptied his heart and his soul to her. И он, так сказать, выплеснул всю свою душу, все свое сердце. And that was it. И все. That was it. It never came up again. And other than one time, I heard him telling somebody else that's what he did to make an amend. Maybe it would work for that other person. И больше никогда это не всплывало, кроме одного случая, когда он кому-то рассказывал о том, как он это сделал, ему это помогло. Это про 9-ку мертвых. Okay, you wanted me to remind you about 11th step. Okay. Возвращаемся к 11-му шагу. Про вечернюю часть спрашивают, про вопросы. They're asking evening portion. Well, evening portion, unfortunately, I have not been doing that well. Но в моем вечерней, как ни странно, я не так уж и хорош. Julie and I, when we do that, когда мы это делаем вместе с женой. We do the 11th step together. Мы делаем это, как я уже сказал, мы делаем это вместе. And we answer the questions. И мы отвечаем на вопросы. There we go. When we're reviewing our day. Вот они. Перечисленные так же, как они написаны в большой книге. And there are 11 questions. Там 11 вопросов. In the big book. And Julie and I will ask ourselves those questions. We often do it together. И мы задаем себе эти вопросы, и мы часто делаем это вместе. Do you guys help each other in this? Like she might say. Oh, no. No? No. I don't tell her where she was resentful. Okay. I'm a lot smarter Они than that. Они друг другу не помогают в этой теме. Говорит, ни в коем случае. Говорит, я уже поумнел с годами. We only talk about our own. Каждый говорит про себя. So, was I resentful? Yeah, maybe not. Was I selfish? Probably. Были ли у меня ресентименты? Да, похоже, что нет. Был я эгоистичен? Да, возможно, скорее всего. Was I dishonest? Not that I recall. Был я нечестен? Нет, похоже, что сегодня что-то не припомню. Was I afraid? Yeah, sometimes. Был я испуган? Да, наверное, были какие-то моменты. Have I kept something to myself which should be discussed with another person at once? Не затаил я для себя то, что должно было бы быть обсуждено с кем-то сразу же. Was I kind and loving toward all? Был ли я всегда любящим и добрым по отношению ко всем? Вряд ли. What could I have done better? Что я мог сделать лучше? Was I thinking of myself most of the time? Не думал ли я о себе в основном? Then go to sleep. А потом идите спать. That was Don P's idea. Go to sleep. Это, кстати, говорит, была идея Дона Прица. Идите спать.
Окей, есть еще два, по сути, коротких вопроса. Two short questions. Женщины всегда ли должны женщину спонсорить женщины? Question number one on sponsorship. Should women always sponsor women? Because there is a lot of intermixing there, which is not a good thing there. That's what I know. Generally speaking, yes. В основном, да. There can always be an exception where it's worked. Могут быть исключения, но практика показывает, что это самый оптимальный вариант. Окей, тут еще вопрос. Я уверен, ты, Гриша, знаешь, о чем дело. Дело идет про вот черноручечников, как их называют в нашем сообществе. Да, то есть те спонсоры, которые заставляют писать инвентаризацию черной ручкой, да, потому что в большой книге написано черным по белому. Окей, а вопрос в чем заключается? Вот это вообще это правильный подход. То есть вопрос, кто они такие. Ребят, вот нас тут сколько там, 100 с чем-то человек. Услышите, пожалуйста, я уверяю вас, что он вам подтвердит. Нет такого понятия правильно-неправильно. Но я сейчас поинтересуюсь у него, хотя я знаю, что он скажет. There is this trend, because it says that we put it down so we can see it in front of us in black and white, that the pen with which you write must have a black ink. Вам такой ответ нравится? That's not the first time I've heard that. Это, говорит, не первый раз, что я об этом слышу. I don't care if you use a crayon. Мне наплевать, говорит, если вы мелком пишете. На самом деле, кстати, также идиоматически черным по белому это означает истинно. И то же самое эта идиома означает в английском. А каким цветом это написано, это не имеет особого значения. Но если, знаете, ведь можно же взглянуть на это так. Это же своего рода дисциплина. А что это реально принципиально, если спонсор, вот если ты готов реально делать все, абсолютно все, что тебе говорит твой спонсор. И твой спонсор вдруг по какой-то причине сказал тебе, чтобы ты купил черную ручку и пользовался только черной. Ну, ребят, это что, очень трудно? Ну, иди сделай это черным. Однако вы слышали, что вот, меня так не учили, его так не учили. Но это не из области, я думаю, правильно, неправильно. Это не самое страшное, что может произойти. Окей. Вопрос от Артура. Третий шаг на ежедневной основе. Что это значит? Arthur is asking question. Third step. Is it your daily kind of a deal? Or what would you say? Not for me. Не для него, он говорит, что нет. But many do. Многие пользуются им вот, на ежедневной основе. If it works for them. Если это для них работает, нормально. Я не пользуюсь. Это не та дисциплина, которую вот я ввел в практику на ежедневной основе. Это по мере надобности. Окей, и, наверное, последний вопрос. Я задам от себя, Виталик, алкоголик, вопрос, который меня спрашивали в спикерских, и когда я спикерил. Я знаю, что в нашем сообществе очень многие люди беспокоятся, так как знают, что наши дети, наши внуки относятся к категории, к той категории повышенной опасности, да. Вот часто задают вопрос, а что мы можем сделать по этому поводу? Какие вот у нас есть? It's not a bad question. Okay. Я понял. He says that it's a question that crops up quite frequently when he gives talks or things like that. And here's the question:
we know that, you know, our children, for example, or grandchildren or whoever, are probably more susceptible to this thing that we got than just regular people off the street. What, if anything, can we do in order to minimize the risk? I don't think we can do anything to minimize it. We have a daughter who is 55 years old and now has 5 years. Our grandson, our oldest grandson, died last May of alcoholism. Он говорит, что я не думаю, что мы можем что-то сделать. Вот вам простой пример. У нас дочка, у которой 55 лет, у нее сейчас 5 лет трезвости, я, кстати, ее хорошо знаю. И у них внук погиб от... He overdosed, right? He overdosed, or was it alcohol? It was all alcohol, yeah. Да, он на алкоголе, от алкоголя умер. Also, I think, say what? Morgan's sober. Oh, Morgan, we got a sober one too. Another one. Morgan. И еще один, да, еще один внук, который трезвый наконец-то. And he used everything. Он использовал вообще, он был всеяден. Yeah. No, you started saying something. That's what I was looking for. Yeah. Вот так вот, ребят. Я лишь от себя могу добавить. You know, what I was thinking to add is just our behavior might be attractive enough for them not to go there, but really that doesn't. I don't know what it was, you know. Our 3 daughters thought for a while that everybody went to AA meetings, and because we drug them to the York Street Club in Denver to AA meetings, and when they got older, Carrie was literally grabbed by the ear by her mother and taken to Alateen. Мы наших дочерей водили на собрания анонимных алкоголиков с детства. А Керри, которая спикерила, я знаю, на Красносельской, она, мама, говорит, ее просто взяла, как говорится, за ухо и отвела в Алатин. То есть, когда они еще молоденькие были, да, совсем. То есть, их познакомили с программой давно. Ну и что? Окей. Как-то так. Окей, и последний вопрос к тебе, Гриша, но я думаю, что он относится к Гэри. Вопрос звучит так. Когда ты видишь крутого спонсора рядом, не хочется ли тебе бросить своего и перейти к нему? Это вопрос ко мне? Да. See, they asked me a question. You know what that was? Knowing how badass you are, don't you want to drop your sponsor and go to Gary? They're asking me. Tell them about my sponsor. What if I don't want you? А что, говорит, если я его не хочу? Майк единственный, кто согласился. Вы можете смеяться, можете не смеяться. Когда последний раз мне вручали медальку, Майк во всеуслышание всем заявил, что он бы никогда меня не взял. Единственная причина, по которой он согласился, это потому, что ему нравится моя мама. Он говорит, что у тебя, говорит, идеальный спонсор из тебя. I think I'm pleased. Good. Ребята, спасибо всем огромное-преогромное. Я надеюсь, что вы что-то смогли из этого почерпнуть. Спасибо. А я считаю за честь быть вам тут, так сказать, подспорьем. Ну и дал мне еще разок побывать с человеком, который для меня очень важен. Окей, друзья, поблагодарим Гэри в чате. Я от своего имени, я уверен, никаких слов благодарности не хватит. Чтобы я скину чуть позже его. Окей, поэтому скажу огромное спасибо, Гэри, огромное спасибо всем участникам. Друзья, спасибо. Я скину почту, потом можно в информгруппе, если что. Мою почту легко найти и так.
Окей. Спасибо, что предоставили мне возможность провести эту встречу. Если я кого-то обидел, прошу у вас прощения. Хочу напомнить вам, что мнение, высказанное на этой встрече, это личное мнение и опыт каждого, а не мнение, а в целом. И закончим наше собрание декларацией ответственности анонимных алкоголиков. Если кто-либо где-либо будет страдать от алкоголизма или зависимости, я хочу, чтобы рука помощи протянулась к этому человеку. И я отвечаю за это. Спасибо. И закроем нашей молитвой. Боже, дай мне разум и душевный покой. Принять то, что я не в силах изменить. Мужество изменить то, что могу. И мудрость отличить одно от другого. Исполнится воля Твоя, а не моя. Аминь. Всем спасибо. Спасибо. Пока.